Доброе утро! так мы вот этого думаю, местные все узнали сразу их городский пляжик будем мы тут булькать и это будет как бы главный тест белой катухи нашей блонды нашей снайперки Будут ли тут пропуски после Камрадов. Их тут было немерено. Мне кажется, это самый пляж из всех пляжей. Тут дуже богато копаются. Ну и теряют тоже. Я тут ничего не находил, по-моему, за весь сезон. Я вот не помню даже. Чи даже, чи было тут, чи не было. Просто вообще тут галяк каждый раз. Пусто. Даже подкладочками особо блин, не было знаки. Вот, хотя есть как вариант, что кто-то кто-то булькает тоже здесь, с чем-то подводным, не фиг делать, или просто ныряет какой-то выдрой, может так, так, такой вариант быть, ну короче говоря, не важно. Важно, что мы сейчас побулькаем, и если будут пропуски из нахидки, значит мы тут, а не тут а задержимся, а будем бить эти пляжи, потому что они затягиваются тиной, проблема все. Позатягивается тина зеленая И там нельзя будет, хоть под водой, хоть с кубом Хрен походишь, я помню, я тут заходил по весне Тут тины было, блин, сантиметров 15 Слой вот, И с нею делать, нифига не сделаешь Пока нога моей не выбьют И по течению она не, не вплывет вот такие пироги Я ж скажу, если будут На полотне, знахи В пышках не считается, в пышках то мои пропуски Не их. Вот если туда за пляж чуть-чуть глубже там начинаются там пышики, а потом уходит на глубину. Вот, то мои пропуски. А если тут, то я знаю точно, что тут квинок 800 работает. И кто еще, хрен его знает. А если такая блонда, то как бы все, без вариантов. Тут что-то найти. Ну, неважно. Пробуем, а потом едем, если что, на те места, где я еще не был в этом году. Вот такие. Стоп. Отмена. Эти настройки вам. Бульк. Сейчас и тогда я уже булькаю после настроек на металлоискатель, какие у меня стоят. Спином я скажу, что какой-то непонятно. То ли, то ли в хате он начал орать на все. Но у меня накрученный на пятую самую чувствительную фигню. Там вот уж пять скоростей типа чувствительности. И я накрутил его на всю, чтобы он бачил лучше хоть чуть-чуть. Потому что он совсем, блин, бывает монету с двух сантиметров не бачит. На первой той скорости своей. Ну, в общем, вот такая фигня. Я думаю, начнем мы с пляжа, бо скорее всего я дивлюсь, эти йоги чи собираются, чи уже уходят складочки. Будут там, наверное, занятия сейчас. Вот. Один он в труселях купаться собрался. Все, короче, эти, как его, настройки и далее я уже булькаю. Так, рассказываю настройки. Они там на английском, и потому я и сам не очень понимаю. Так, кто у нас? Дискрим 6.6. Саленсер 2. Ну, чуйка 95. Ирон Мак. А. Это частота 89. Потом объясню, как я на нее попал. Так, Ирон Волу, да? 5. Реактивити 1,5. Аудио RS 5 Ну, это баланс грунта. Я его не делаю, честно скажу. Так, заходим. Сильней. 4 тона. Бэкапс. Бутылка, наверное, 0. Вырезка 99-99. Я вырезал горячие камни. Это старые настройки. Я не знаю, тут даже горячие камни что будут орать, что нет. Не проверял. Так. Ну и все, как бы с озвучкой там, я думаю, то остальные все как хотят. Сейчас объясняю, как я попал на частоту. Сначала я с 53 начал нырять, начал нырять. И потом давай включу вот эту свою желтую жабу. Он еще и мокрый. Вот. А вин на черную катушку тоже с ней не дружит. Бачите? И вин, короче, на эту частоту просто. Хотя он сейчас что-то сильно с ума сходит. Ну, в общем, вообще не дружит. Короче, глючит он. Я, я включил, а он орет вообще как, как, как ненормальный. что он сейчас вообще подзаглючил. Ну ладно, сейчас. Ну, короче, не важно. Важно в том, что орет и прибор на него начинает глючить. И он орет дуже рядом вообще. Ну, то есть надо вообще сзади. А потом включил вот эту и оно наладилось. А сейчас наоборот. Ну, короче, я фиг его знаю, как так получилось. Ну, так получилось, по факту. Фиг, хотел показать красиво, не получается. Он что-то орет как ненормальный, и так, и так. Я сих чего нарет. Что ты орешь? Блин, такое чувство, что на стиралку. Стиралка работает. В общем, не знаю. Не получилось показать спином, но пин очень глючил именно на 53-ю почему-то частоту. Под водой. Я ее включил, он начал верещать. Я переключил на эту частоту и он замолк. Достаточно практически полностью. То есть там проблема вот эта с этим пином, он рядом с катушкой нельзя работать, потому что он начинает пищать именно на частоты какие-то катушки и все. <coughs> В общем, вот такие настройки. Это первая программа, первая вот она. Не выходим отсюда. Вот первая настроенная программа, то есть это не вторая, не третья суперчувствительная, это первая просто настроенная программа, и она видит отлично мелочь, все. И она тихая в воде, на, на дне Она очень тихая Потому я на ней как бы и остановился Вот, другие Клацал, не знаю, мне не понравились Я уверен, что выжать можно намного больше С этой блондинки И надо просто настроить там третью, может, программу Может, пляж настроить Вот, ну пока я еще до этого не дошел Только-только один выход у меня с нею Так, насчет скуба, хлопцы Скуб пришел И уже вот так он выглядает. Что это такое? А это весло это, яке можно раз и регулировать, яку хочете высоту. Вот. До такого роста. Вот. Сейчас он в мой рост. Если надо, надо. Уменьшаем. Подали. Ну, не копал я еще, нифига не пробовал им. Он так, на заклепочку. 9 миллиметров дырки, здоровые дырки. Ну, как и, и есть, короче. Я скажу, сначала купил такой обычный, а если придется, тогда будем какой-то специализированный. Может дырки позаварим нафиг, купить нержавейки, проволоки какой-то и позаварить, сделать меньше. Тут, тут полоску сделать и днище, и этого должно уже хватить. В общем, поглядим. Поглядим. Все, такие настройки. Кому цикаво, то цикаво. Пока я еще не могу именно по ней что-нибудь такое рассказать. Прям и, и показать, супер-пупер. Ну, первый выход был классный. Возможно, это просто места не битые были, как вариант. В общем, надо проверить на выбитых местах и есть ли вообще ну, преимущество между другими, насколько она выдавит остальных металлоискателей. с этим, дерутся, фазаны. Два пацана. Наверное, не видно. <реклама> Цекай, кадры. Ладно. Нижний младенец, проехал. Вот так, вот так. Блин, не знаю, чи до тут тарзанки листы, че не листы. Но вечно там. Там я заходил в крестик один раз. Ну, оно такое странное. Может, с съездю. Не знаю. Так, итоги. Итоги. Что мы нашли на городском, вокруг. И этот, собственно, пора делать какие-то выводы. Итак, вот это знахитки на самом полотне. Железни. А что, магнит где-то, да? Да, магнитик нашел. Неодимовый, походу, крепкий этот на самом полотне вокруг железни сигналы и вот такие кусочки всякие фольги фольга чтобы вы понимали я тут такую может даже не найду ну вот вот, от такой и меньше вот такой и меньше то есть она ну невесома сантиметров 5 она грибе такую маленькую маленькую фольгу вот, вот, такие вот детальки ну фиг его знает вы выбрано там хорошо видимо те пляжи что я тогда попал именно были не битые. И потому я там пррр, оторвался. Тут они все биті от такого дробаша, то есть это рыбалки, поняли, у вас этих тоже много попадается. В общем, крестик нашел сребный в этом, чуть-чуть в мулячке там дальше. Не на полотне, на полотне его по-любому выцепили. Он здоровый. И ну так вот. Вот так вот. Вот такие дела, хлопцы. Так что с одной стороны, есть и позитив, то, что оно не скучно, я вам честно, я вот проходик раблю, и у меня пять, то фольга, то якийсь кусочек фигнишечки. Но я же понимаю, что если с кубом мне эта вся хрень будет попадаться, которую придется копать, и ее, скорее всего, может кто-то уже и копал, но она просто в скуб проваливалась и вылетала эта фольга, и потому это как бы, ну такая замусоренность пляжа, которая будет отвлекать, и время на нее будешь тратить. Блин. А если с моим скубом, Какие вы уже побачили, и там 9 мм дырки, то оно будет вылетать по-любому. То есть это надо будет сетку какую-то оставить, а это уже, ну, блин, черти шо, они скуп. Вот такие вот выводы. Так что, хлопцы, скорее всего, просто были не выбиты эти пляжи. И тому там Богато так, именно знахи так было. Вот вот так. Вот так. Так что... или тут кто-то ходит, какой-то, я не знаю, есть приборы подобные этим там, чем чем какая-то, я не помню, есть что-то за 2000 долларов прибор, который, кажут, тоже он всех эти блонды, все это дело тоже перекрывает. Там мультичастота такая, что в баче усе и везде, и глубоко. Может быть, им там ходили. Я не знаю, чем там ходили. В общем, ну, я думаю, квинокс 800, и бы по мелочевке я бы сделал вот этой вот блондиночкой. По, по глубине и по, по размерам знахидок. Но опять же, это же, надо еще, чтобы тут потеряли такую знахидку маленькую, яку пропустит как винокс, и ехать на пляж и за одной из находки, яка где-то там на километре площади лежит, таке. Все равно надо искать, не быть и пляжа, или вовремя их про этот проутюживать, проходить, вот и вся фигня. Так что кто таке? А сами думаете, надо вам оно или не надо, эта блонда? Ну, мне понравилось, честно, мне сподобалось с первого раза. Що буде далі з нею, які будуть знахідки. Ці виходні ми ще зараз будемо ниряти. Я не знаю. Тут, скоріше, все вибито хлопці, тому що я знаю, тут і тьорка була бивша моя. І по-любому проїжджали камради, тому що місце популярне. Потім поїдемо далі на Сенегал в ту сторону. Там дуже багато пляжей. Попровіряємо там, що твориться з блондочкою. Тут просто. Тут -ут -ут багато колець, я знаю, що вони тут є. Ну, тут Такий срач, ракушка, вот земля, грязь, муляка, железяки. Тут страшне, что робиться. Вот, вот тут я кольцо нахожу, перстак хороший, золотый. Вот. И, по-моему, и все. И так, по-моему, только я тут нахожу. Или фихиозно. Вот. Ладно, не важно, не важно. Но там тоже напротив стадиона интересные вещи могут быть. Ну, мне честно, не хочется туда листы, если это дело проверять. Вот сейчас и надо проверять. Почему? Потому что, я не уверен, конечно, но тут очень всегда мутна вода. Всегда мутна вода. И только вот зимой или весной, или осенью, как холодает, биопланктон падает, и тут она светлеет. И можно что-то над ней разглядывать хотя бы, а не просто в темноте шарится. Все, короче, хватит трендеть. Сейчас кофейку попьем. Вообще, вода бодера уже. Без пятерки рукавичек нефиг делать. И, ну, хотя вот я вот сейчас замерзаю тут, больше, чем в воде на, на улице. Бо температура сейчас градусов, наверное, меньше 10. Это вода теплее. Вот такие пироги. Все, короче, булькаем. Хорошо, что можно трендеть людей вообще. Никого нема, Никто и не собирается на эти пляж. Сейчас, скорее всего, выходные все. Куда? По грибочке. Ребята, есть грибочки. Везде. Я думаю, там сейчас, в принципе, все понимают. Все фотографировать сразу, выставлять. Фейсбук, наверное, забытый. Везде все забыто грибами. Так что грибы есть. Но мы не погребочки, нам эта тема не цикава. шмурдечку сегодня. А вот так фольга, пробки, язычки. Не брал я сегодня великую шмурдяку с собой. Та и на легке везде гонял. Так, пляжик маленький. Раз, залетел с трубкой. И хука надо не вылазил. Чисто что-то мелкое забрал, остальное не брал. Хлопцы, так что таки. Потому что пляжи пустые. Всякие гильзы. Трошки есть и такого. Вот такие. Это намек я понял. Такой хороший, здоровый намек. И масочка такая. Детская. Спайдермен. Ну, масочка мне нафиг не надо. А вот всю штуку, вот всю штуку надо забрать. Бывает, бывает рвется внезапно. А тут есть запасно. По-моему, как раз она в размер. Тики неизвестного качества. Вот такая. Все. Ну, накатим хреновушечки. Чтобы не заболеть. Даже на шутки вам. У холодной воде бультехается. Но она еще не очень холодная, честно скажут. Старого продумать другу, наливать погано, разливай из банки. Так, итоги. Сегодня без карты. Короче, городской, потом на Сенегал, Нижние Млыны там, то направление все, потом поехал там, по пляжиках полазал, по мелких, вон и все мелкие, и все ни о чем. Люди мало отдыхают, копари быстро бегают, хрен за кем успеешь из цікавого, значит, ну трошки у меня, конечно, не то, что разочарование, ну, как бы реальность вернулась на место, потому что, честно, думал, что катуха поруляет за все, и я буду везде находить что-то мелкое, рыжее, да, ну, хотя бы там срибло, но мелкое. Но нифига, его сначала надо потерять, а потом, чтобы его и никто не шукал, не нашли его. В общем, места руляют больше, чем катушка. Если они не выбитые, то там есть знахитки. А когда тут прошло табор, то тут можно потеряшку после потеряшек. Это вообще очень, ну, ни о чем. То есть на большой площади 1-2 пропуска искать дуже важко получается. Вот, когда ты шукаешь и постоянно тебе что-то попадается, тут и есть интерес какой-то и так далее. Надо все равно ехать куда-то, там, где нас, я кажу, еще не знаю. Что-то типа того типа того. В общем, ну, хотя все равно, катушка, я вам скажу, что сигналов было, ну, на городском даже взять, дуже богато. С каждого прохода я брал по 5 сигналов, не меньше. Да, это была в основном фольга, такая, как пол, пол мизинца ноготка. Фольгушечка на 5 где-то сантиметрах, и оно его, и, ну, со скубом я не представляю, как все это дело переваривать. Все эти сигналы, потому что каждая из этой фольгушечки может оказаться как бы мелкой гвоздиком, сережкой золотой там, или еще что-нибудь, что-то такое. Я считаю, что все-таки катуха мне нравится. Все равно. Больше, чем большая, намного больше, с ней намного интереснее. По пляжам. По пляжам, вообще, я куда не залез, я их перерыл. Просто яма на яме. Сигнала в море. В основном фольга. Глубокая. 20 сантиметров, я не и 30 сантиметров пачка с под сигарет, чтобы вы понимали. Ох, она и орет просто. Я такие некоторые сигналы бросал, опять же, не докапывал просто. Фиговый грунтик такой твердовастый. Ну, как бы такое, что получилось, то получилось. Все равно я считаю, его на дуже дуже руляет. Ще, конечно, проверить бы ее чисто в одной муляке, ну, просто в муляке прям. Может, даже завтра это сделаю. Будут ли сигналы и как мне вообще там себя вести? Потому что в муляке ты нифига не бачишь. А тебя если фольгичка мелкая, и она будет, то пфф, а что делать там с этой фольгичкой? В общем, насчет этого, конечно, питанечка еще есть. Но все равно, в общем, вот такие у нас выхлоп сегодня. Богато рыбалки, грузочков мелких, не мелких. Не знаю, все в кучу пока скинул. Потом будем разбираться гильзовый маньяк там был синегал засрал гаденыш и дальше пляж следующий там такой более-менее широкий и именно так вот прикольно потому что выше нету гильз ниже нету гильз а вот такая дорожка то есть воно зашло там чипа шию чипа по пояс и с плавок, откуда, брала так ищ, и подсыпала, подгаживала. Понятно? <сум> гивно. Ох и гивно. Если ты дивишься, братан, ну с тебя нифига хорошего не выйдет. Честно. честно. Так, ладно. Пульки пульками. Потом у нас, ну как всегда, дробаш. Вы поняли, да? Усі рибацькі все дела я повы повы особенно біля мосика это просто там же рыбак на рыбаке блин и они все что ж, ж понакидали так и цікавого у нас пошли побежухи вот такие ляпесточек вот такая бежуха а это от бежухи вот аж крышечка ну там хп оно так зажелтело гарно, но Тому це щось я не пойму. Вторий раз я находжу, в раз теж таку шнягу знаходив. Так, сережечка. Теж так от ш... тик-тик-тик-тик-тик, серце забило, забило, забило. Думаю, ну наконец то Хоч щось. ХП. Хепе. Хепе, ну, гарно. Так, і зубки у нас такі. Зубки прикольні. Хтось пішов без зубок. ну Супчик там на блендер. Що <сумі> я можу сказати? І купувати нові. Далее у нас, не знаю, сейчас буду важить. Вот эту штуку я нашел. Мне интересно, сколько она важит. Типа, ну, сегодняшний микрорекорд. Я про фольгу вообще молчу. Она вообще ничего не важит. О, 0,16. 0,16. Она реально его бачила. Я его, блин, ну, шукал. Очень важко. Вот если без зрительного эффекта, ну, то есть, если вы не бачите, то вообще я хрен его знает как. Так, по монете 20 с чем-то, хлопцы. Ну, пересчитывал в общем, там он... Скоро сезон закончится, вы знаете, сколько я килограмм всего фигачил Будем их чистить, сдавать и перебирать там, тыры -пыры. Я с ними не парюсь, не считаю, сколько там гривен. Пятерочки хорошо, десяточки еще лучше, гривна две тоже нормально. Підкриє він на грівну 2, і за цього їх не так, ну, в сенсі, просто просто знаходить. Вони знаходяться металскателям, без піна. Пін не використовував взагалі. Не, не потрібен, тому що мелоч він не бачить, тільки тягати за собою. Хоча, іноді у тих ямах, коли я рив котловани... Там бы, конечно, влево-вправо подавиться, куда сигнал уходит. Ну, я ж скажу, катушечка маленькая, в яму раз-раз, ты понимаешь, где оно, оно кричит, и ты не хочешь его далее копать. Так, есть у нас крестик срібний. Только без проб. А что нема проб? Ну, это точно срібло. Точно срібло. Без питань. Ну, проб нема. Может, стерлась, может, тут было. Ну, не важно. Не важно. Мышь как бы... Вот так. 4 грамма, 4,3 крестик с рибла. Ну денек, такая вообще одна проверка катушки. Ну, я еще буду и тестить. Не, ну, все равно мне подобается. Больше, чем черная. Больше. Тому що я там з чорної, По моєму не був на Сенігалі в ці всі пляжі, я їх проїжджав вже. Но проїжджав я їх. Та 40, мабуть. І не в цьому году, а в тому году, мабуть. Я не пам'ятаю. І по-моєму, не один раз я там проїжджав. Не пам'ятаю теж. Тільки срібла я там ходив, нічого я там рижого ніколи не ходив. Монетки були такі. Ну, не особо. Не я, я думаю, що я не один туди їжджу. Не один там булькай, и потому там важко. Всі пляжи. Хотя не всі, конечно, мелкие. Ну, вот Сенегал мелкий, там по шию можно пройти. Вот. А остальные, конечно, есть и глибина. Ну, на глибині ничего нема. Ничего нема на глибині. Так что фихово знает. Все, короче, всем до зустрічі. В яком-то болоте. Не знаю. Значит, таке ощущение, що щось забув, Ну, ничего. Вроде настройки я вам скинул, що я хожу. Надо вони вам не надо. Неважно. <свят> Все.